Правдами, неправдами вишукує, як знайти Запоріжжя. Ми за весь час постійно дивимося з атакою небезпеки. Що? Чи є взагалі? Е, Запоріжжя Запорізь... було... Да. навіть слово такое, і хочеться говорити Ні. Не, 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 мы говорим, да. ну я задала вопрос про Запорожье, я даже в слух такого бреда не хочу говорить. Видите, а здесь они говорят, что они вообще будут отходить откуда? От я так это думаю, мы, это давно так составиться. А, да. а по Херсону? Не, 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 даже вот весь у них разочарование тут. Ну, то -то... Единственное, смотрите, единственное, вот надо на что, вот я поняла, на что они рассчитывают. Да. Mm. Здесь они не на оккупацию, сейчас я проверю, то, что нам показывало все время Днепр, Запорожье, Николаев, Одесса, Сумы, Сумская область, Харьков тоже. Раскачать ситуацию внутри Запорожья, вот это да, поменять власть там каким-то образом и открыть дорогу, чтобы их, ну, пригласить, короче, в таком вот плане. Но это тоже как бы не избыточные, ну, как бы не мечты. На... Ну що ви воєнним путем у них не вийде так, ні. Ну бачите, він же навіть не говорить про військовий шлях, він говорить про те, щоб домовленості. Давайте зараз подивимося про Херсон, а потім обговоримо, до чого ця маніпуляція призведе, поняли? Херсон буде... Подивіться... будет Херсон... угу. Про Херсон... Тоже ситуація. Ви маніпуляція, так, да, він А, <звіт》>. uh, Любесеньки, ставте лайк, like, де ви не були. а uh, Давайте подивимося. Це все елемент торгу, Да От він зараз виторговує для себе максимальні умови, Да Давайте подивимося. Uh, Путін зможе виторгувати ті умови, які він хоче. Uh, uh, а ну Давайте, від... нет, все-таки в войне с так спрашиваю. Ну, через давление США. Да, так... через давление США. Как спрашиваем, что-то он выторгует Кремль, да? Да, чи выторгует Кремль для себя, все, с наших территорий, наших, друзья, это очень, вы понимаете, что -то... власть что-то выторгает, какие-то территории Украины. Это какие-то территории Украины. Ну, она будет давить на переговорах, на это. Не, тяжело. Не, десятка Жезловый тут старший аркан дьявол, десятка мечей. Угу. Конец, вот. есть товин тобто це говорит, по-перше, впливає на нашу на, на украинцев, да, які там живуть. живут. Ну, дело в том, что смотрите, вот опять, я сегодня уже отвечала практически на такой вопрос. Какие-то территории. Здесь все-таки речь Трампа. Вот это карта Трампа. Да. Какая-то часть территории, ну, которые сейчас оккупированы. Здесь идет речь не о... Ну, понятно, они бы хотели, мы не видим, да? Мы сказали, а -а -а. тяжело, не получится. Но видишь, видите, у Трампа тут тоже у команды Трампа тоже своя, своя игра. Он сейчас какая-то часть территорий І він теж не хоче, щоб туди, е, туди захотіли українські збройні сили. Це територія, де є оцідко земельні метали вже? При этом хоче, щоб вийшли росіяни. Хорошо. А, чи, чи, буде, чи буде такий люфт, коли на територію деокуповану? прийшли Росія, американці, а не Збройні сили України. Тобто росіяни відходять, американці заходять. Чи буде така умова? Ну, це же... ж... Давайте просто. Да, ну, наприклад, Зайдуть американці Но... на временно окуповану територію України. Американці, або хтось зайде на временно окуповану територію України. Нет, тут что-то... Тут что-то планы их рухнут. Видите, тут нет планы рухнуть. Ну, я тоже, я на этом. И ]ять. оно возвращается, видите, оно возвращается. Боже, дай Бог поскоріше, Любесенькі, Ви тут пишете, наприклад, що про Запоріжжя таке не питайте про жодне місто таке. Не так не, не може таке статися, але багато місць в окупації. І якщо про це заявляють купа телеграм-каналі, ми мусимо це обговорювати, щоб ми нівелювали цю думку. Тобто, ми ну через карти, пані Олена не що такого не буде. Це зміцнює віру. Принаймні, я так думаю. Тому рухаємося далі. Пані Олена, от говорять, от, даже от Буданов сказав. Если изменится Путин, то ситуация на РФ кардинально изменится за один день. Я вас запитую, но ну, невже измина Путина, вот взяли просто, что его не станет, поменяешься в Кремлі? Смотря кто. Вот смотрите, я сегодня делала расклад по поводу север... северных корейцев. Да. Это на самом деле они отправили часть на Курс, Курскую область. Да. И там, кстати, я уже говорила в одном из каналов, вот, по-моему, 25 числа... Они написали, что сами россияне в Курской области жалуются, что у них заканчиваются боеприпасы, то есть им не подвозят, да. дроны не подвозят. Вопрос тогда, зачем еще, а еще планируется еще заход с севера корейцев. Угу. По картам получается, и раньше у меня было, что для охраны кого-то или чего-то. А -а -а. И там готовится переворот. И это в интересах прямо четко силовых структур. ФСБ. То есть они боятся, что другие в погонах, ну то есть военные, да, да. будут против и будут стрелять в них россияне. Mm, таки а, а поняли их, сейчас будут обучать вот в таком плане. И, и опять же был расклад, и сами российская пресса пишет, что именно Силова... Если... Силовики займут власть, официально посадят своего человека, или там кто-то хочет своего великовозрастного сына, да. это будет ну, война, потому да. что они не хотят мира. Они хотят захватывать, захватывать, и это касается не только Украины, это касается других стран. Да. А вот если сядет другая фигура, ну, с более положительной извилиной, как я ее называю, то да, тогда будет мир, и может быть мир настоящий. Но опять же, видите, там грядут очень негативные события. Ну, так, і до влади прийдуть сильніші, як правило, сильніші й хитріші, тобто вони щось будуть думати, вигадувати на ходу, щоб ну, І платити. навіть по картам те, що силовики можуть зайняти, ну, условно говоря, власть і крісло Путіна, у них теж є тому вони себе корейцями підстраховують на сумнів. Угу. Ну, тобто ну, давайте так, до влади в Росії в 25-му році прийдуть ФСБшники, чи, наприклад, гуровці, типу розвідка. Это даже какие-то агенты, кто они? Ну, по-моему, они и те, и те ФСБшники. Нет, вот между ними есть контры. Между ФСБ и гри... Это, э, г -г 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 ГРУ. Ну, конечно, к власти а в России придет ФСБ. К власти в России придут ФСБ. Ну, рвутся они к власти, прям сильно. Естественно. Ближе к власти придет ГРУ. Ну, гру точно. У гру совсем так плохенькие тут делишки да. по картам. Вот Длительная они. Ну, возможно, кто-то третий. Да. ФСБ кто-то третий у меня получается. Вот так, а что нам это меняет? Вот так что придет влада ФСБ? Что это поменяет для нас? То, что придет ФСБ, значит, смотрите, Настоящего ни мира не будет, ни перемирия yeah. не будет. То есть они будут нарушать все договоренности Допустим, ну, предположить, договоренности yeah. о прекращении огня, договоренности о перемире, то есть поняли диверсии, вот это yeah. вот, и идти другим путем, и значит захватывать другие страны. Uh -huh. Ну да, экспансия не продолжится. Поняла, Дима, подивитися купинск питаем Наталья Залтарева с просувание россиян, что там у него будет? Окупация отыкнская. На сегодняшний момент оккупация купецкая будет. Я не вижу оккупации. Первая говорит нет, но опасность идет с воздуха, дьявол падает. Не, ну как разрушение. Окупації не відомо. Світлана Топузлієва, вітання ж Хмельниччини. Хмельницький. Давайте подивимося. Хмельницький. Хмельницький. Хмельницкий, Хмельницкая область. Десятка мечей падает. Перемещение, передвижение. То есть опасность есть. Больше похоже на... Э, в дороге, а, да? В а, дороге да, что-то. Ну, есть опасность. Тут защита. Дай Бог, чтобы все позбивали. Но опасность идет. Причем, смотрите, тут в скором времени. Угу. Работа ПВО. Все, что связано с военными объектами в том числе. Любесенки, будьте обережні, донатьте на Збройні Сили. Два дві людини задонатили. Прошу всіх підписатися на мій канал Онлайн, на канал пані Олени Бюн, на мій інстаграм і на всі соцмережі, пані Олени. Вітання Житомира. Що в нас там по Житомиру? Що, вони, що їх чекає Житомирян? Робота Житомир. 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 ПВО чотка. Защита. Так, э, опасность диверсионной деятельности. Молодежь, подростки вот в таком плане поняли. Работают mm -hmm. спецслужбы безопасности. Все, что связано с военными объектами, тоже тут При вас тоже yeah. видите десятка мечей падает. Mm -hmm. То есть опасность обстрелов есть. Житомир, будьте внимательны. Черкасы. Светлана Куцумеля. Кута... Что, Дима? Черкасы. Загрозы для черкас. Черкасы. Что для черкасы? Черкасы. Вода. Все, что связанное с водой. Тоже те же, смотрите, тоже десятка мечей падает. Да. Работа ПВО, причем в скором времени, что то что они планируют, видимо. Но они, как видите, сейчас берут то там, то там. А мы же даже бачим по, по шахетам, что это прям атака, ну, серьезная атака. Mm -hmm. Планы, конечно, у них по, как это, ну, рас... не это, а. но около воды, опасность от воды, с водой, перемещение, передвижение. Ну, то есть идет опасность. А ну, подвести, пожалуйста, ласка, пани Лена, Ривне, Валентина... А Валентина Дивного питає про Рівне. Плани. Тут тоже планы, там у них уже сколько раз Ровенская область, говорю, что там у вас заехали да. в масках. Давно казалось, да. Опасность диверсионной деятельности, диверсии на дорогах, опасность перемещения. Везде дороги падают. Вокзалы, дороги, ну ЖД. Башня. Видите, устроить. Ну, башня падает. Здесь, с одной стороны, карта защиты, да, да. если с воздуха. А с другой стороны, какую-то мощную диверсию устроить. Перемещение. Все время дорога падает. Ну, наводчики. Угу. Е, Любесенька ставив лайк, поняла? ну, знаєте, що сьогодні в мене, мене, в дівчат, у дітей, замінували школу. Я, я це, так. люди пишуть мені постійно. Тобто ці мінування знову почалися, да? достатньо угу. суперактивно. Торгові центри, школи, а, ну, ми там, де багато людей. Чи є загроза взагалі від, від ну, то, цього? Ну, просто зараз знову почалися мінування. Дітські там учреждений, Центров. Действительно, есть опасность в Есть опасность. Люди в масках. Обман сейчас. Смотрите. Внимание. Вот просто внимание. Обратите внимание. Да, ну некие в масках, да, там проводят минирование, да, обман. И причем ограниченные возможности, там обман, обман, и тебе раз башня. Тобто, десь а десь може, є. десь да, може. А фаз із. Так, десь там може. я вже давно об этом говорю, к да. минированию сейчас отнеситесь очень серьёзно. Угу. Любасенки, я вас дуже прошу. Е, Олена Горинська, будь ласка, подивіться Херсон та область в найближчі дні. Боже, Херсон, е, Любасенки, всі великі міста, які на на прикордонні з фронтом. Херсон, да, Там дуже важко, страждаєте, не... ну ми ж всі бачимо, читаємо. Тоже минирование может быть какая-то опасность. О, ну что, опять до да, башня падает, Херсон. Будьте, пожалуйста, внимательны. Но, к сожалению, опасность остается. Леонид Бурачик что там по Бориспилю? Бориспиль. Бориспиль, что ли? Же... Тоже, смотрите, Борис Пальбашня башня идет. Но рядом карта защиты. Так что будьте предельно внимательны. То есть надежда на насколько оно проиграется, но в планах стоит башня. И еще, значит, оставить без света, тепла, то, что долго горит. Угу. То Хорошо. Есть опасность идет. Друзья, а, еще одно питание, беда, мда, У нас куча питаний. Что мы до вас, до ваших питаний по Кременчук. Кременчук, что... Опасность идет сразу, тройка мечей. Угу. Скоро скором восьмерка жезла. Скоро, в скорости. Тоже перемещение, передвижение. Производство. Ну, у них есть список, да, список объектов, туда бы они хотели угу. нанести удар. Но ну, здесь опять же двойка и карта защиты. Любасеньки, э, поняла, она теме Судячи с поведомлением российским телеграм каналом что в Украине растет примінення реп-систем, які привели до того, щоб е, оці керовані авіабомби каби почали е, летіти дуже неточно або просто зчезати. Ми якось довго з вами дивилися, шукали що буде з кабами, чи чи, чи реально на них при... найдуть примінення, як їх знищити. Давайте скаже Україна вже розуміє, як боротися з кабами. А у меня было, было же уже такое, что их уничтожали. Помните, да. было. У меня был расклад, что у нас есть, да, что-то да. такое, да, что мы можем. Уже можем, да, то что уже Да, можем. Ну, да просто, мы можем. просто что, к сожалению, мало. Да, надо, да. ну, но бороться мы можем. Угу. Любезненькие, ставим лайк, погнали. Понял, да. Люди меня часто питають, Дима, ну чтобы чи чьи у, у батьків Трампа, у родичей Трампа, связок с Гитлером. Вообще, вроде, это семья, да? Трэнда. Да. Мама, папа, дедушка, бабушка, там, да, не знаю. И связок с Гитлером? Есть. Связок с Гитлером есть. Э, ну, по родословной, да? Я не спросил, спью ну, а, что-то. ну, давайте, нет, сначала по родословной. По родословной. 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 родословной нет. Угу. Спидпраца была. Потому что он же немец, это же немецкие немец, у него. Спидпраца, спидпраца, с, ну вот с Гитлером там, да. с властью Гитлера. Фашистами взагалі, да. Фашистами. Была связь? Да. Ой, да. Была? И причем, да, была. Я не удивлюсь, что кто-то из них э, принимал действия каких-то злодеяниях. А давайте так. эта информация станет доступной о Че накопают на него такие? Ну, еще это на Трампа накопать. Да. Ну, собственно, дети за родителей не отвечают. Ну да. Эта информация всплывет в свет. Там рядом карта Москвы России выпала. Может они у них еще плюс такая информация может есть? Может, всем. да. Ну хорошо всплывет такая информация в свет. Может всплыть, но оно. Ничего не дает. По да? большому счету оно ничего не меняет. Любесенки ставим лайк. Пані Лана, в Стамбулі закінчились перемовини, які тривали 6 годин між США і РФ. По-чесному, ми так багато говорили про Ріар та Саудівську Аравію, що про ці перемовини якось, знаєте, так, скользко, то воно пройшло за тихаря. Давайте подивимося, що за перемовини, як вони пройшли, і які наслідки цих перемовин. Давайте Росія довольна переговорами з США в Стамбулі. Да. Россия довольна переговорами с США, с Ну тут сразу говорю, обсуждалось все, что четверка Пентакли, видите, это все, что обсуждалось. Ну Донецкая область, богатые да. дары, да, богатые да. дары. Так, кто туда зайдет? И что? Так, что еще? Ну, команда. Так, Россия довольна. На Россия осталась недовольна. И команда Трампа тоже не осталась недовольна. Ну преподнесут как-то по-другому. Кремль, наверное, как всегда преподнесет в свою сторону, те в свою сторону. Ну, что еще? Плюс снятие снятие санкций снятие как это гарантировать безопасность да. украине да нет И им да им ага. агрессору безопасность да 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 Санкции, да да Дуже багато, прям сильно. Ну дивіться, а Росія зайде на рідкоземельні метали Росії, О, США зайдуть на рідкоземельні? тому що ви ж бачите, що вони одразу, якщо вам мало в Україні, ми можемо дати свої. Давайте так. Оця умова. Іменно в Росію. ні а, в імені на території, а іменно в Росія. США за США зайдуть на будуть добувати території Росії. Смотря на какую территорию. видимо, там, где то, что принадлежит Китаю или то, что считают Китай, что это принадлежит. Курдистки, да? Нет, да. А то, что вот другая территория, уже поделена. Россия уже, собственно, поделена Китаем. А с этой стороны, да. Ну, во-первых, оно, оно не сможет зайти. Почему, по большому? Да, как бы тенденция есть. По что видите, что в России начинается? Десятка мечей смерти дома, в доме. И вот видимо то, что мы говорим, что-то похожее на переворот или что-то типа такого. Угу. То есть не получится, да? Так как хочешь? Пока не вижу, да. Э, Любесненький, ставим лайк, донатим на Збройные силы. Два доната, вы меня умнички. Э, президент полетел в Вашингтон. мне говорю, mm -hmm. так по нашему пути туда, что остановился э, в Ирландии. буде щось там говорити, щось там є, про що говорить з ірландцями? Ну, знав. що з цієї зустрічі з ірландським президентом? З прем'єром? Ну, ну, в принципі, да, видите, мировое турнело. Mm, да. <зв 'язавши> Хорошо.